Хорошо, пожалуйста. Саламатсыздарбы. Тышкы иштер министрлигинин пресс-конференциясына келгениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Доброе утро, уважаемые представители средств массовой информации. Приветствуем вас на итоговой пресс-конференции Министерства иностранных дел Кыргызской Республики. Слово для выступления предоставляется министру иностранных дел Кыргызской Республики Кулубаеву Джинбеку Муллабаевичу. Саламатсыздарбы, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, урматтуу журналисттер. Бүгүн сиздерди жаңы жылдын астында барыңыздарга кезип атканыбызга чоң кубанычтабыз. Анткени биз дагы Кыргыз өкмөтүнүн иштери, анын ичинде Тышкы иштер министрлигинин 23-жылдагы жыйынтыктары боюнча сиздерге бүгүн бир нече маалымат бергенге даярдандык. Өзүңүздөр билесиздер, жылдын башында тышкы саясий окуялардын жыйынтыгы боюнча жолукканбыз. Бүгүнкү брифинг Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин 23-жылга карата ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгына арналат. 23-жылы бардык дипломатиялык кызмат органдары эл аралык жана регионалдык кырдаалдын курчушууланып жаткан жөнөкөй эмес шарттарда тынымсыз иш алып барышты. Бирок ошого карабастан Кыргыз Республикасы эл аралык аренада өзүнүн улуттук кызыктарын коргоо, ырааттуу жана көп векторлору тышкы саясатты өнүктүрүү боюнча аракеттерин улантып жатат. Кыргызстандын тышкы саясаты прагматикалык болуп келген жана болуп кала берет. Көп тараптуу жана эки тараптуу дипломатиянын алкагында эл аралык кызматташтыкта улуттук кызыктарды илгерилтүүгө багытталган. 23-жыл Кыргызстанда жана чет өлкөдө бийик жана жогорку деңгээлдеги тышкы саясий иш-чаралар менен жогорку динамикасы менен мүнөздөлдү. Чет мамлекеттердин өлкө башчыларынын Кыргызстанга мамлекеттик жана расмий сапарлары уюштурулду. Бишкекте көз каранды эмес мамлекеттер шериктештигинин мамлекет башчыларынын жана Чолпон Ата шаарында Борбордук Азия жана Европа биримдигине мүчө мамлекеттердин башчыларынын саммиттери өттү. Андан тышкары Шанхай кызматташтык уюму жана Евразия экономикалык биримдигинин өкмөт башчыларынын саммиттери Бишкекте өткөрүлдү. Мындан тышкары Россияга, Кытайга, Венгрияга, Монголияга, Сауд Аравиясына, Германияга, Францияга, Японияга жана Бириккен Араб Эмиратына бийик жана жогорку деңгээлдердеги сапарлар иштелип чыкты. Бул белгилеп кетсем, биздин өлкөнүн көп векторлуу тышкы саясаты жөнүндөгү тезисти дагы бир жолу ырастап жатат. Бул контекстте тышкы саясий иштерди активдештирүүнүн кыймылдаткыч күчү мамлекет башчысы Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожо Жапаров тарабынан Кыргыз Республикасынын дипломатиялык кызматынын алдына койгон элдин коопсуздугун жана мамлекеттин өсүшүнө жардам берүү боюнча багытталган конкреттүү тапшырмалардын бири болду. Айрыкча көңүл бурсам, сапарлардын жана сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында саясий, соода экономикалык байланыштарды өнүктүрүү жана кеңейтүү, коопсуздук маселелерди жана аскердик техникалык кызматташтык, суу энергетика жана инфраструктуралык тармактарда айыл чарба, ошондой эле саламаттык сактоо, билим берүү жана маданият тармактарында маанилүү практикалык келишимдерге жетишилди жана ишке ашырылууда. 23-жылдын башынан бери Кыргыз Республикасынын КМШга төрагалык кылууда, анын алкагында бир катар маанилүү иш-чаралар иштелип чыкты жана бир катар документтер кабыл алынды. Ошол эле учурда 23-жылдын январынан баштап Кыргызстан Бириккен Уттар уюмунун адам укуктары боюнча кеңешинин мүчөсү катары өзүнүн изин баштаган. Кыргыз Республикасынын дипломатиялык кызмат органдары тарабынан саттуу түрдө чет өлкөлөрдө биздин жарандарыбыздын укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоо маселелерине өзгөчө көңүл буруп келдик. Уважаемые представители средств массовой информации, уважаемые журналисты, хотел бы еще раз отметить и поблагодарить вас, что сегодня собрались и приняли приглашение принять участие в сегодняшней пресс-конференции.
Отрадно, что наши встречи стали традиционными. В начале года мы встречались по итогам внешнеполитических событий прошлого года, а сегодня брифинг мы посвящаем итогам деятельности Министерства иностранных дел за 2023 год. В текущем году все органы дипломатической службы осуществляли работу в достаточно непростых условиях, продолжающего обострения международной и региональной обстановки. Но, тем не менее, Кыргызская республика продолжила свои усилия по защите своих национальных интересов на международной арене и развитию последовательной и многовекторной внешней политики. Внешнеполитический курс Кыргызстана был и остается прагматичным и нацеленным на продвижение национальных интересов в международном сотрудничестве в рамках многосторонней и двусторонней дипломатии. 23 год был очень насыщен внешнеполитическими мероприятиями на высшем и высоком уровне, внутри страны и так за рубежом. Организованы и проработаны государственные и официальные визиты глав иностранных государств в Кыргызскую республику, а также состоялись саммиты глав государств СНГ в Бишкеке, саммит Центральной Азии плюс Европейский Союз в городе Чолпан-Ате, а также саммиты глав правительств Шанхайской организации сотрудничества и Евразийского экономического союза. Кроме того, состоялись визиты на высшем и на высоком уровне в Россию, Китай, Венгрию, Монголию, Саудовскую Аравию, ФРГ, Францию, Японию, Эмираты, Соединенные Штаты. Это также хочу отметить, что это раз подтверждает тезис о многовекторной внешней политике нашей страны. В этом контексте хотел бы отметить, что движущей силой активизации внешнеполитической работы стали поставлены главой государства, президентом Кыргызской республики Садыр Нургулжиевичем Джапаровым конкретные задачи перед органами дипломатической службы Кыргызской республики, направленные на содействие поддержанию и повышению благополучия народа. Подчеркну, что в результате проведенных визитов и переговоров достигнуты и реализованы значимые практические договоренности по развитию и расширению политических, торгово-экономических связей, по вопросам безопасности и военно-технического сотрудничества в водно-энергетической и инфраструктурных областях, в сфере сельского хозяйства, а также в сферах здравоохранения, образования и культуры. Кыргызская республика с начала 2023 года осуществляет председательство в СНГ, в рамках которого уже проведен ряд важных мероприятий, проработано принятие ряда документов. При этом также следует отметить, что с начала 2023 года Кыргызстан также приступил к своей работе в качестве члена Организации ООН по правам человека. Органами дипломатической службы Кыргызской республики особое внимание также традиционно уделялось вопросам защиты прав и интересов наших граждан за рубежом. Уважаемые журналисты, хотел бы также сейчас уже по слайдам пройтись и показать, дать более подробную информацию. Слайд номер 2 дайте. Говоря об итогах работы МИД за 2023 год, сразу подчеркну, что работа Министерства иностранных дел в отчетный период была ориентирована в первую очередь и сосредоточена на реализацию приоритетов, обозначенных в национальной программе развития Кыргызской республики до 2026 года, плана мероприятий Кабинета министров по его реализации, план действий Кабинета министров на 2023 год, а также план работы Министерства на текущий год. Работа МИД традиционно осуществлялась по трем основным направлениям. Это развитие политического сотрудничества нашими зарубежными партнерами, активизация экономической дипломатии, включающей вопросы привлечения иностранных инвестиций, содействие экспорту продукции, производимой в стране, содействие расширению туристического потока в Кыргызстан, а также работа по защите прав и интересов граждан нашей страны за рубежом. Слайд 3 дайте. Как ранее отметил, что 2023 год был очень насыщен внешнеполитическими мероприятиями на высшем и высоком уровне, как внутри страны, так и за рубежом. Перед тем, как перейти к конкретным итогам работы МИД, за отчетный период хотел бы представить краткую информацию нашей работы в цифрах.
В части политического сотрудничества 2023 год проработано 170 визитов и мероприятий на высшем и высоких уровнях. В том числе 86 визита и мероприятия с участием высокопоставленных и иностранных государств в Кыргызскую республику. И 84 визита делегации Кыргызской республики в зарубежные страны. За 2023 год было подготовлено 589 международных договоров и документов. Из них 139 двусторонних и 450 многостороннего характера. Слайд 4. Укрепление политического диалога и стратегического партнерства с ведущими союзниками и партнерами отражены в данном слайде. На уровне главы государства в 2023 году проработано 22 визита, организовано 2 государственных и 3 официальных визита в Венгрию, Россию, Китай, Монголию и Японию. В том числе 17 рабочих визитов в Турцию. Это Россия, Казахстан, Китай, Саудовская Аравия, Венгрия, Таджикистан, Соединенные Штаты, ФРГ, Узбекистан, Франция, Белоруссия, Азербайджан и Объединенные Арабские Эмираты. 2 мероприятия в режиме ВКС с участием президента проведены. Это заседание глав государств-членов ШОС и видеообращение к участникам 2-го саммита «Голос глобального юга». Это проходило в Индии. На уровне председателей Кабинета министров Кыргызской республики проведено 18 визитов. Это в Казахстан, Узбекистан, Эмираты, Соединенные Штаты, Россия, Синьцзян, автономный район Китайской Народной Республики, Армения, ФРГ и Великобритания. На уровне Төрага Жогорку Кеңеши Кыргызской республики проведено 11 визитов. Это в Казахстан, Азербайджан, Корея, Россия, Беларусь, Турция и Узбекистан. По линии Министерства иностранных дел на уровне министра иностранных дел проведено 17 визитов. Это Узбекистан, Казахстан, Швейцария, Турция, Китайская Народная Республика, Индия, Монголия, Белоруссия, Венгрия, Германия, Таджикистан, Люксембург и Туркменистан. А также в составе официальной делегации министр иностранных дел совершил 13 визитов. Слайд 5. Наши внешнеполитические усилия были направлены на развитие и углубление двустороннего, многостороннего сотрудничества с дружественными государствами на восточном и западном направлениях, международными организациями и объединениями. Среди наиболее важных визитов глав иностранных государств Кыргызской республики следует отметить следующее. Это государственный визит президента Узбекистана Шавката Миромоновича Мирзиёева в Кыргызстан в январе текущего года, который открыл новую эпоху в отношениях двух стран. Завершился процесс делимитации госграницы и подписана декларация о всеобъемлющем стратегическом партнерстве. Накануне государственного визита проведена бизнес-форум Кыргызстан-Узбекистан с широким участием деловых кругов, глав отраслевых министерств и регионов. Второе заседание Кыргызско-Узбекского делового совета, по итогам которых было подписано соглашение и инвестиционные торговые контракты на сумму более $1 миллиардов США. Первый в истории независимого Кыргызстана состоялся государственный визит лидера арабского государства эмира Катара Тамим бин Хамад Аль-Тани, который вывел политический диалог между нашими странами на качественно новый уровень. Это было в июне текущего года. Также официальный визит федерального президента ФРГ господина Штайнмайера в Кыргызской республике, это в июне текущего года, который продемонстрировал в первую очередь политическую поддержку нашей стране со стороны одного из лидеров стран Евросоюза и одной из ведущих экономик мира. Особый акцент был сделан в этом году на проведение инициативы президента и успешной организации очередного саммита Центральная Азия плюс Европейский Союз в городе Чолпан-Ате в июне текущего года и проведение первого в истории двустороннего сотрудничества официального визита президента Европейского Совета Шарля Мишеля в Кыргызстан в текущем году. Также хотел бы подчеркнуть официальный визит президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина в Кыргызстан. Это в октябре этого года.
Это проведение ответного визита российского лидера спустя 5 месяцев после майских переговоров. После визита нашего президента в Москву свидетельствует о значительном прорыве на российском направлении. В ходе визита подписано 7 двусторонних документов. Среди них создание филиала МГУ имени Ломоносова в городе Каракол. Также был решен вопрос о корректировке объемов индикативного баланса в сторону увеличения объемов поставок ГСМ в Кыргызстан. Так, слайд 7, пожалуйста. Среди визитов на высшем уровне в зарубежные страны хотел бы особо выделить это государственный визит президента Кыргызской республики Садырнурожи Джапарова в Китайской Народной Республике. Это в мае этого года. Значимым итогом государственного визита главы государства в Китай стало поднятие двусторонних отношений на новый уровень. Лидерами стран подписана совместная декларация между Кыргызстаном и Китаем об установлении всеобъемлющего стратегического партнерства в новую эпоху. В рамках визита подписано 26 документов по различным направлениям сотрудничества, а также контракты, сумма которой составляет 800 миллионов евро, также 423 миллионов долларов США. 19 мая президент принял участие в первом саммите Центральной Азии Китай в городе Сиань. Был запущен новый механизм сотрудничества в Центральной Азии на уровне глав государств. Также хотел бы подчеркнуть государственный визит президента Кыргызской республики в Монголию в июле этого года. Хотел бы подчеркнуть, что это был визит после 20 лет перерыва между Монголией и Кыргызстаном, поэтому мы придавали очень важное значение. В ходе визита главами государства подписана совместная декларация об установлении дружбы и сотрудничества, ориентированной на 21 век. Всего в ходе визита подписано 12 документов. Состоялось открытие посольства Кыргызской республики в городе Улан-Батор. Слайд 8. Официальный визит президента Кыргызской республики Садыр Нуржоевича в Венгрию, это в феврале 2023 года. В ходе официального визита президента Садыр Нуржи Джапарова в Венгрию главами государства подписана совместная декларация об укреплении и развитии стратегического партнерства между Кыргызстаном и Венгрией. В рамках визита подписано 7 двусторонних документов. Также в ходе визита с участием президента Кыргызстана состоялся Кыргызско-венгерский бизнес-форум, в котором приняли более 150 предпринимателей Кыргызстана и Венгрии. Состоялся обмен подписанными контрактами и реализации 15 конкретных проектов, общая сумма которых составила более 50 миллионов долларов США. Также еще раз хотел бы подчеркнуть, отметить официальный визит президента Кыргызской республики в Россию. Это в мае текущего года и участие в Параде Победы нашего президента. Визит нашего президента, официальный визит в Российскую Федерацию был крайне важен с точки зрения поддержания политического диалога на высшем уровне. Глава государства провел обстоятельные переговоры с президентом России Владимиром Владимировичем Путиным и руководителем других ветвей власти. По итогам визита принято совместное заявление об углублении отношений стратегического партнерства и союзничества между Кыргызстаном и Российской Федерацией. И, конечно, хотел бы подчеркнуть важность. Мы целый год или 2 года готовили с японской стороной. Это официальный визит президента Кыргызской республики в Японию, вот недавно, в ноябре этого года. Официальный визит президента Кыргызской республики Садыр Нуржи Джапарова в Японию прошел на высоком уровне. В ходе визита состоялась аудиенция с императором Японии Нарухито и встреча с премьер-министром Японии господином Кисидой, а также официальными лицами и бизнес-кругами Японии. На встрече с премьер-министром Японии были обсуждены перспективы развития двустороннего сотрудничества между Кыргызстаном и Японией. Основным политическим итогом визита стал вывод отношений между странами на уровень всеобъемлющего партнерства в новую эпоху.
я хотел бы отметить, что очень важно для нас, поскольку за последние годы давно не было, наших руководителей не ездили в Японию. Поэтому здесь вот последний, оказывается, визит был в 2013 году. И вот после 10 лет мы совершили очень хороший, обстоятельный визит в Японию. Слайд номер 9. Наиболее важные визиты председателя Кабинета министров Кыргызской республики, руководителя администрации президента Кыргызской республики Акылбек Усенбекович Джапарова за рубеж. В марте был проработан официальный визит премьер-министра Джапарова в Республику Узбекистан с одновременным посещением 6 регионов Узбекистана. Это Ташкент, Андижан, Фергана, Наманган, Джизак и Самарканд. Проведены встречи высшим руководством Узбекистана, по итогам которых было подписано 23 документа по развитию двусторонних отношений и привлечению инвестиций на сумму более 30 миллионов долларов США. В том числе утвержденные главами правительств план совместных мероприятий по реализации договоренностей, достигнутых во время государственного визита главы Узбекистана в Кыргызскую республику. Для реализации кыргызско-китайской договоренности на высшем уровне в августе текущего года проработан рабочий визит председателя Кабинета министров Кыргызской республики Акылбек Джапарова в СУАР, КНР. Делегация Кыргызской республики во главе председателя Кабинета министров приняла участие в крупном кыргызско-китайском бизнес-форуме. По итогам встреч переговоров были заключены соглашения на сумму более 1 миллиарда долларов США. В ходе визита было подписано 6 документов и 29 документов в рамках бизнес-форума. В сентябре председатель Кабинета министров Акылбек Джапаров посетил Республику Казахстан с рабочим визитом для проведения 11-го заседания Межправительственного совета в городе Тарас. Там же состоялся первый межрегиональный форум между кыргызской и казахстанской стороной на тему «Расширяя границы сотрудничества», в рамках которого проведен кыргызско-казахстанский деловой диалог. По итогам диалога было подписано 12 контрактов и меморандумов между кыргызскими и казахстанскими компаниями на общую сумму более 60 миллионов долларов США. Слайд 10, пожалуйста. В качестве ключевых мероприятий на уровне министров внешнеполитических ведомств хотел бы отметить следующее. Это мой визит, рабочий визит, это в Казахстан, где состоялся в феврале. Мы проводили встречи министров иностранных дел, формат платформы «Центральная Азия плюс США» в городе Астана. В рамках визита состоялись встречи моими партнерами, в том числе госсекретарем США господином Блинкеном, где мы обсуждали наше двустороннее сотрудничество и перспективы на будущее. Также состоялся мой визит в город Сиянь, в Китайскую Народную Республику, Монголию, где я проводил подготовку визита нашего президента в Монголию и в Китай. Также у меня был отдельный визит, это ФРГ в Германию, где тоже давно не было официального визита, и мы с госпожой Бирбак провели очень обстоятельную беседу, обсудили наши двусторонние, многосторонние вопросы, в том числе и ситуацию в регионе пространства СНГ, международную проблематику. И, конечно, также обсуждали вопрос о сентябрьской встрече глав государств по формату Центральная Азия плюс Германия. Я считаю, что визит в Германию был очень успешным, где я также проводил встречи с депутатами Бундестага и бизнес-кругами в рамках своего визита. Также хотел бы отметить, вот 11 слайд, пожалуйста. С начала 2023 года Кыргызская республика осуществляет председательство в СНГ. Согласно разработанной и согласованной МИДом Кыргызстана концепция председательства и плана мероприятий по реализации, и мы нашу концепцию презентовали в секретариате СНГ, который все члены СНГ поддержали, и проведено ряд важных мероприятий в рамках СНГ. Мы в течение года в разных странах проводили более 80
различных мероприятий, посвященных по сотрудничеству с СНГ. Кроме того, в октябре мы провели Совет глав государств стран-членов СНГ, это саммит в октябре в Бишкеке. Также Совет глав правительств членов СНГ, это в мае. А также осенняя сессия Межпарламентской ассамблеи СНГ, также в Бишкеке. Кроме того, мы также на уровне министров иностранных дел проводили ряд мероприятий. Это было в Белоруссии, это в Узбекистане и в Бишкеке встречи министров иностранных дел. По итогам нашего председательствования в различных заседаниях и мероприятиях было подготовлено и принято 79 документов, в том числе 1 договор, 2 соглашения и 4 заявления глав государств СНГ, касающиеся обстановки международной политики. Да? Также в октябре этого года в Бишкеке мы провели заседание глав правительств государств-членов ШОС, которые впервые после COVID мы в очном формате состоялось в Бишкеке. Приняли все страны, участники Шанхайского сотрудничества, а также в тот же день мы провели встречу глав правительств ЕАЭС, да, Евразийского экономического союза. Считаем, что эти главные мероприятия, которые мы провели в этом году, председательство СНГ, председательство глав правительств ШОС и ЕС мы провели на высоком уровне, и во всех мероприятиях, касающихся нашего председательства, были оценены на высоком уровне нашими партнерами. Кроме того, между внешнеполитическими ведомствами также наблюдалось очень активное взаимодействие. В рамках текущего года Министерством иностранных дел проведены более 20 межмидовских политических и консульских консультаций. На уровне Министерства иностранных дел, руководителя, заместителей министров и на уровне департаментов, по итогам которых достигнут ряд договоренностей по организации взаимных визитов, бизнес-форумов, заседаний межправительственной комиссии, идентификации контактов между представителями бизнес-сообщества и торгово-промышленных палат. Слайд 12, пожалуйста. Как я говорил, в рамках Кыргызстана не только там региональных и международных организаций, также мы проводили очень активную работу. В рамках ООН продолжена целенаправленная работа по созданию соответствующих условий для развития и укрепления социально-экономической безопасности страны по линии международных организаций. Со стороны Организации Объединенных Наций дана высокая оценка работы правительства Кыргызстана по реализации целей устойчивого развития ЦУР в стране. Согласно докладу ООН, Кыргызстан занял 45-е место из 166 государств, войдя в список 50 стран с высоким процентом реализации ЦУР. Проводилась предметная работа по практической реализации горных инициатив Кыргызстана в рамках принятой в декабре 2022 года резолюции Генассамблеи ООН «Устойчивое горное развитие». 21 сентября 2023 года президент Кыргызстана Садыр Нурзуллович Джапаров подписал указ об объявлении периода 23-27 годов пятилетием действий по развитию горных регионов. Также следует отметить, что с января 2023 года активизировалась работа по правочеловеческому направлению в связи с началом трехлетнего членства Кыргызстана в Совет по правам человека ООН. Кыргызстан активно участвует и продвигает национальные интересы на сессиях Совета по правам человека. По каждой резолюции принимается соответствующая позиция. По инициативе Кыргызстана в октябре текущего года СПЧ ООН принята резолюция по созданию рабочей группы по правам фермеров и других лиц, работающих в сельской местности. Мы тоже думаем, что это было очень тщательно проработанное со стороны наших дипломатов в Женеве, где мы собрали ко-спонсоров, и все участники СПЧ приняли и поддержали нашу резолюцию.
Слайд номер 13, пожалуйста. 23 год оказался насыщенным для системы Министерства иностранных дел по части продвижения экономической дипломатии. МИД в рамках своей компетенции оказывал максимальное политико-дипломатическое содействие по всем госорганам и частному сектору. Общее количество встреч и мероприятий за отчетный период составило 364 различного характера мероприятий. Из них 164 в рамках содействия по привлечению инвестиций в Кыргызстан и 102 мероприятия по продвижению экспорта. 81 по продвижению туристического потенциала страны. Было оказано содействие отечественным туроператорам в участии в крупных международных туристических выставках в Германии, КНР, Российской Федерации, в Казахстане, в Узбекистане, Франции и Объединенных Арабских Эмиратах и других странах. За отчетный период в Кыргызстане и за рубежом организовано 17 бизнес-форумов с участием президента Кыргызской Республики, руководства Кабинета министров и отечественного бизнеса, также официальных бизнес-представителей зарубежных стран. Это Узбекистан, Индия, Пакистан, Эмираты, Словения, Венгрия, Россия, Казахстан, ФРГ, Япония, Франция, Иран, Финляндия, Китайская Народная Республика, Азербайджан и Индонезия. Слайд 14, пожалуйста. Министерство иностранных дел в рамках своей компетенции оказывал и оказывает максимальная политика дипломатическое содействие в привлечении инвестиций всем нашим государственным органам и бизнес-структурам. Инвестиции Китайской Народной Республики из Китайской Народной Республики в Кыргызстан среди прописанных инвестиционных проектов стоит выделить проект строительства солнечной электростанции в Иссыкульской области китайским компаниям China Power International Development Limited и China Railway Bureau Group Corporation с мощностью 1000 мегаватт на общую сумму 800 миллионов евро. Проект строительства завода по производству удобрений на сумму 260 миллионов долларов США. Подписано инвестиционное соглашение между Министерством сельскохозяйства Кыргызстана и Хэбейским открытым обществом Байдоудзя. Проект строительства ветровой электростанции в Иссыкульской области китайской компании Universal Energy. Подписано соответствующее инвестиционное соглашение на сумму 110 миллионов долларов США по реализации проекта строительства ветровой электростанции на местности Топрак-Бел-1, расположенной в Томском районе Иссыкульской области. Также хотел бы отметить, они подписаны документы, но находятся в процессе реализации. Да? Это соглашение между государственным предприятием Кыргызкомир и при Министерстве энергетики и компанией Хэбэй Дзинжин Миншин Инжиниринг Ко ЛТД совместная разработка угольного месторождения Тегене. Предварительная сумма составляет 7 миллионов долларов США. Также договор совместной деятельности между государственным предприятием Кыргызкомир при Министерстве энергетики и ОСО Тамирискен совместная разработка угольного месторождения Сулюкту-11, предварительно на 50 миллионов долларов. Также есть ряд, здесь указано много соглашений, которые здесь мы осветили. Во всех этих соглашениях есть роль Министерства иностранных дел, поскольку Министерство иностранных дел, наши эксперты, наши юристы проводят переговоры, оказывают содействие нашим министерствам, ведомствам, нашим бизнес-группам, нашему частному сектору. И мы помогли за этот год подписать документы и реализовать ряд инвестиционных проектов. Также хотел бы отметить, что в рамках государственного визита президента Узбекистана Шавкат Миромоновича Мирзиёева в Кыргызстан было подписано различного характера многосторонних документов на сумму более миллиардов долларов. Да? Это 29 инвестиционных соглашений на сумму 300 миллионов, 52 экспортных контракта на миллиард долларов и 3 импортных контракта на 223 миллионов долларов. Эти все мероприятия сейчас работает наше министерство, ведомство и наш частный сектор, где в течение года и последующие годы они будут реализовывать эти вопросы, то есть контракты.
По линии Саудовской Аравии мы в этом году проработали, и президентом Кыргызской республики Садыром Нуржевичем Джапаровым подписан закон о ратификации кредитного соглашения между Кыргызстаном и Саудовским фондом развития по проекту «Жилищное финансирование в Кыргызской республике». Подписано в апреле 2023 года в городе Бишкек. Кредитное соглашение предусматривает привлечение финансовых средств в размере $100 миллионов США для строительства жилья в Кыргызстане для граждан, являющихся участниками жилищной программы «Мой дом» 21-26. Да. Это предварительная сумма, это 100 миллионов, это на этот год. Да. И сейчас мы дополнительно ведем переговоры с саудовской стороны, также увеличить эту сумму для предоставления кредита, льготного кредита для ГИК, для строительства жилищных, улучшения жилищных условий для нуждающихся. Также хотел бы отметить, что в рамках предыдущих визитов, да, это я уже говорил, это в ходе визита узбекского президента завершен процесс делимитации госграницы с Узбекистаном. Также хотел бы отметить, что в ходе визита нашего президента и в том числе визита российского президента в Кыргызстан достигнута договоренность о строительстве 9 школ, да, с русским языком на территории Кыргызстана. И 1 сентября главы государства Кыргызстана и России по видеосвязи приняли участие в церемонии закладки капсулы первых 3 совместных школ на территории Кыргызстана. Это в Бишкеке, в Караколе и Волжской области. Поэтому здесь реальные результаты по итогам визитов она идет. В целях расширения дипломатического и консульского присутствия за рубежом и защиты интересов наших граждан в этом году Министерство иностранных дел открыл посольство Монголии, это в июле текущего года, а также 2 генеральных консульства, это в Санкт-Петербурге и в городе Казань. Да. Сейчас эти наши представительства полноценно уже работают. Наш посол Монголии и 2 генеральных консула в Санкт-Петербурге и в Казани также назначены, они же выехали на место работы и уже полноценно организовывают работу. Я думаю, это открытие дополнительных генеральных консулов в Санкт-Петербурге и в Казани будет очень благоприятно влиять для наших граждан, где они будут решать свои вопросы, уже не выезжая в Москву или не выезжая в Екатеринбург. Да. Наиболее близкие там точки все будут обращаться в Санкт-Петербург и Казань. Также в этом году мы оказали полное содействие по установлению прямого сообщения между городами Бишкек-Сиань, Бишкек-Сеул, Абу-Даби-Бишкек, Бишкек-Баку и Бишкек-Джидда. Здесь тоже есть конкретный вклад наших дипломатов, наших посольств, где очень активно вели переговоры авиационными властями и правительствами страны пребывания и могли в этом году увеличить и установлению прямых авиалиний для привлечения потоков туристов и для удобства наших граждан, которые могли напрямую вылетать в эти страны. Да. Также хотел бы отметить, что в рамках защиты наших прав и интересов наших граждан проведена объемная работа. Хотел бы отметить, что проработаны вопросы по облегчению условий пребывания в Российской Федерации наших кыргызстанцев в части постановки на миграционный учет и введения послаблений при прохождении медицинского освидетельствования. Да? Здесь мы очень долго вели переговоры во время визита нашего президента в Москву, потом на уровне Министерства иностранных дел, на уровне МВД России и Кыргызстана, и мы могли здесь упростить регистрацию. Сейчас наши граждане по прибытию в Россию могут по месту жительства и по месту работы уже онлайн регистрироваться, то есть подать заявку, где они могут информировать, где они устроились на работу, контактные данные, или где они живут на территории Российской Федерации. Поэтому здесь намного облегчилась эта регистрация наших граждан.
Оказано содействие репатриации, возвращения 11 несовершеннолетних граждан Кыргызстана, оставшихся в России без попечения законных представителей, то есть без родителей. Да? 11 несовершенных граждан, детей мы вернули в Кыргызстан. Также принят комплекс мер по содействию переводе граждан, осужденных на территории Российской Федерации. Сейчас очень активно ведет работу, но мы текущим сейчас вот на днях Курултая мы доложимся нашим делегатам. Там была очень большая просьба, вы знаете, на территории России находится очень много наших осужденных. Мы с Генеральной прокуратурой, по линии Министерства иностранных дел, по линии Генеральной прокуратуры и по линии судебных органов очень активно вели работу. Сейчас более 100 граждан мы уже провели, сюда перевели. Есть еще ряд людей, но многие не хотят возвращаться в Кыргызстан, хотят свой срок пройти на территории Российской Федерации. Да. Кроме того, в этом году в различных ситуациях были наши граждане. Это мы из Сирии, и мы 276 граждан эвакуировали из разных стран. Это Сирия, это во время землетрясения Турция, Ирак, из Судана и Тринидад-Тобаго. Да? Более того, мы постоянно поддерживаем контакты с нашими диаспоральными объединениями. Более 600 мероприятий проведены за рубежом нашими послами, нашими генеральными консулами. В этом году оказано содействие репатриации 213 тел, груз 200, которые погибли за рубежом, да, мы помогли вернуть их в Кыргызстан. 213 человек тел. Ну, кроме того, проработана медицинская помощь нашим этническим кыргызам, проживающим на территории Афганистана, это Горный Бадахшан, на Памире. Было поставлено лекарственные препараты и лекарства по ветеринарной части, где мы оказали им помощь, гуманитарную помощь и передали продовольствие, лекарства нашим соотечественникам, этническим соотечественникам. Кроме того, закуплена очень большая медпрепараты из Турции, и мы передали по линии нашего посольства вот, Большой Памир нашим. Ну, также очень много проводится работы. Это, хотел бы подчеркнуть, это наше посольство, наше генеральное консульство введены в эксплуатацию АИС Мекенкарт, информационные услуги, это электронный нотариат, интернет-эквайринг, да, где могли они свое оплатить, доработка СФР, консульский учет, истребование документов, а также в наших загранучреждениях начата выдача электронных цифровых подписей для наших граждан. Если они будут иметь, они могут напрямую уже истребовать документы из наших, по системе Түндүк из наших государственных органов. Также открыт сайт для приема оплаты за национальные паспорта. Раньше они отправляли деньги сюда и через родственников платили. Сейчас они напрямую могут уже оплатить уже в электронном формате, цифровом формате, и без особых проблем могут получить паспорта. Да, а также очень много работ проведено. Это безвизовый режим, подписан ряд документов с нашими странами по безвизовый режим дипломатическим и служебным паспортам многими странами. Да, эта работа ведется. И, конечно, наша задача облегчить жизнь наших граждан, которые находятся за рубежом. Во-первых, мы сейчас намного облегчили получение документов. Это очень много требуется, там справка о судимости, справка, он женат, не женат,
имеют ли семью, очень много там разных. Все эти сейчас наши граждане могут в электронном формате, если они имеют цифровой подпись, они могут автоматически затребовать и получить из системы Тундук. И наши посольства, наше генеральное консульство оказывают полное содействие и показывают им, как облегчить жизнь. В целом, вот эти все работы, которые есть, мы в течение года проводили. Год был, честно могу сказать, очень напряженным, очень сложным, но тем не менее мы постоянно находились в движении. Да? Как вы видите, очень много визитов многостороннего, двустороннего характера, очень много консультаций, поскольку сейчас мир так быстро двигается, что постоянно есть вот, ситуация на Украине, ситуация в Палестине, в других местах конфликты возникают, Афганистан, и все эти требуют взаимной консультации, корректировки позиций. Поэтому за последние годы в странах в СНГ, в том числе и в Европейском Союзе, и в международном сообществе очень много идет контактов на различных платформах, мы обсуждаем. И особо хотел бы последний визит нашего президента, участие в саммите в Эмиратах, климатическом саммите, где мы участвовали в различных на дебатах высокого уровня. Наш президент выступил с нашими конкретными предложениями по горной тематике и по сохранению воды, ледников, где воспринято очень хорошо международным сообществом. Международное сообщество очень активно, внимательно следит за действием Кыргызстана. Они реально признают, что по горной тематике Кыргызстан занимает лидирующую позицию. Мы сейчас в рамках ООН, в рамках международных организаций, климатических саммитах мы активно работаем и продвигаем резолюцию ООН по горной тематике, где Кыргызстан занимает лидирующую позицию. Сейчас вся работа в течение этого года и в будущем 5 лет мы будем ряд мероприятий проводить в рамках Кыргызстана в национальном плане. И, конечно, вот это все будем также выводить на международный уровень. Поэтому к 2027 году, где мы планируем провести Бишкекский горный саммит, это второй саммит, мы будем активно продвигать Кыргызстан в этом направлении. Поэтому здесь думаю, что участие президента в Дубае на высоком уровне климатическом саммите было очень успешным, удачным, и мы могли еще раз подчеркнуть, что Кыргызстан не просто говорит, а действует и продвигает горные инициативы в интересах всего региона по сохранению воды, ледников и сохранению климата. Спасибо, уважаемые журналисты. Если есть вопросы, готов ответить. Второй ряд. Представьте, пожалуйста. Российских СМИ сообщают, что сейчас идет активная вербовка мигрантов из Кыргызстана в зоне военных действий, в том числе и на Украине. Скажите, пожалуйста, что ваши зарубежные представительства делают, чтобы пресечь такие факты? Спасибо. Ну, в принципе, таких массовых моментов мы не замечали, но есть ряд были некоторые там наши граждане, вы же знаете, они участвовали, там погибших привозили, да, тело. И наше правительство, мы всегда обращаемся к Российской Федерации, что граждане Кыргызстана, они не имеют права участвовать, и они не могут их призывать, мобилизовать в армию. Но, тем не менее, наше представительство, наше посольство через диаспоральные объединения на территории России постоянно проводит работу, проводит встречи. Кроме того, очень часто наши депутаты выезжают в Россию по различным мероприятиям, в том числе и они проводят встречи нашими гражданами на территории России. И наше посольство, наше генеральное консульство очень активно разъясняют ситуацию, что наши граждане не могут участвовать в боевых действиях, поскольку они не являются гражданами России. Если есть такие факты, конечно, мы будем принимать очень... Во-первых, мы проводим
предварительную разъяснительную работу. Если действительно есть такие факты, тогда мы по линии правоохранительных органов будем принимать принимать меры в отношении таких граждан. Но таких массовых фактов мы не владеем такой информацией. Сколько мер уже приняли за это время? Чего? Сколько мер уже приняли? Ну, меры бывают разные же, я же говорю, с текущего года наши посольства в различных диаспоральных, мы провели в этом году более 600 различных мероприятий с нашими диаспоральными объединениями. И в каждом мероприятии мы объясняем, и в том числе и наши депутаты, когда выезжают, и наши государственные органы, Министерство труда, Департамент миграции и наше посольство, когда все время объясняют их права и обязанности. Поэтому здесь невозможно перечислить, сколько мероприятий. Мероприятий их много, более 600. Ушундай канча Кыргызстанды кетип калыптыр, абактагылардыкын тактоо оңоюраак да башка мигранттардын караганда. Мындай маалымат барбы сиздерде? Анан экинчи суроо, сырттан эвакуация болуп келгендер боюнча, Израиль Хамас жаңжалынын учурунда Газадан 4 кыргызстандык алып келингени тууралуу буга чейин маалымат болду. Ал аймакта канча кыргызстандык бар, аларды алып келүү боюнча да кандай иштер жүрүп жатат? Биринчиден, бул Россия боюнча айтып кетет элем. Дагы айтып атпайм, бул биздин граждандар көбүнчөсү наркотик менен кармалгандар, киши өлтүрүп калгандар, жанагы уголовный преступление жасап колго түшкөндөр, алар түрмөдө отурушат да. Көптөрү азыр башында ошондой жанагы частный военный организациялар аларды вербовка жасашкан да. Бирок бизде мындай башында ошондой маалыматтар, 22 жылдын башында ошондой маалыматтар болгон. Biz ошондо түз Россия өкмөтүнө кайрылып, биз айтканбыз, биздин граждандарга мындай чакыруу кылбагыла. Анан биздин азыр консулдар бир жылдын ичинде бир 1000ден ашык түрмөлөрдү кыдырып чыгышты. Биринчиден алардын заявление алышты, Кыргызстанга кетесиңер, кетпейсиңер, биз которобуз деп. Экинчиден болсо, ошо өзлөрүнүн жанагы закондуу обязанностьтарын түшүндүрүп берди. Анан алар согушка барсаңар, силерге уголовный ответственность болот. Эгерде барбайм десеңер, силерди эч ким күчкө салып аякка алып бара албайт. Ошондуктан ошондой иштер биздин дипломаттар менен элчиликтердин, генеральный консулдардын бардыгы ошондой иштерди жүргүзүп атат. Мен айтпайм, 1000ден ашык түрмөлөрдү биздин дипломаттар кыдырып чыгышты. Мында эч кандай болгон эмес. Biz bir жылдын ичинде биринчиден эки маселени чечтик. Биринчиден алардын жанагы права обязанностьун түшүндүрүп бердик. Экинчиден болсо, ким Кыргызстанга кайткысы келет. Ошо түрмөдөгү срогун Кыргызстанга өткөргөн. Алардын туугандары кайрылып атат да. Ошол иштерди өткөрдүк. Экинчиден мындай массалык түрдө аларды чакырып атат деген бизде маалымат жок. Бирок фактлар канчасы кетип калды, алар бизге айтып атты, мен кетип атам депчи. Ошон үчүн по факту только мы узнаем. Алар кетсе жашырын түрдө кол коюп, жашырын сүйлөшүп кетип атты. Ошондуктан анын фактылар бизде жок. Экинчиден болсо, Палестинадан келген, биз азыр ошо согуш башталгандан бери биздин дипломаттар Израилдин өкмөтүнө, Палестинанын өкмөтүнө кайрылганбыз. Эгерде биздин граждандар болсо, жардам берип, эвакуацияга жардам бергиле деп. Эгерде кайрылгандар болсо, биз мүмкүнчүлүк таап аларды чыгарабыз. Анткени биз Казакстан тарап көп граждандарын чыгарды, Россия тарапта биз алар менен да сүйлөшүп, эгер биздин граждандар болсо, бизге алып чыгып бергенге жардам бергиле деп сүйлөшкөнбүз. Бирок кайрылгандар көп болгон жок, ошон үчүн азыр бир жолу 2, андан эки жолу 4 граждан чыкты. Алардын ошо мурунку ошака турмушка чыгып, ошакта жашап жүргөн граждандар экен. Бирок биз бир нече жолу аларга кайрылганбыз. Эгерде ошончолук эле кыйынчылык болсо, силер биз Израиль өкмөтү аркылуу Израилга чыгарып, андан алып чыгып кеткенге, жол болсо ошол жерден жардам бергенге деп кайрылганбыз. Бирок эч ким мындай түздөн түз Кыргызстанга кайрылган жок. Акыркы жолу ошо жана Россия тарап чыгарып атканда, алар капысынан кабылышып, анан суранышкандыктан биз дагы Россия тарап менен сүйлөшүп, аларды чыгарганга аракет кылдык. Бирок биз азыр дайыма
аларга кайрылып атабыз. Эгерде биздин граждандар болсо, жана согуш жүрүп аткан жерлерде биз баарын кайрылып атабыз. Эч коркпостон Казакстандын, Россиянын, анткени биздин элчилик жок да Палестинада. Мүмкүнчүлүк болсо кайрылсаңар, биз алар аркылуу силерди алып чыгабыз деп дайыма алар менен мындай байланыш жүргүзүп айтып атабыз. Эгерде андай жанагы капысынан чыккандар болсо, аларга жардам беребиз, чыгарабыз. Бирок Израилдагыларга баардыгына, жашап аткан биздин граждандардын баарына кабар берилген. Бирок алар көптөрү өзлөрүнүн коопсуз территорияда жашагандыктан алар көп кызыккан жок. Бул жана Газанын тегерегинде мондай 4 граждан чыкты. Бирок азыр дагы биз внимательно карап атабыз. Мен өткөндө Эр-Риядка барганда Палестинанын министри менен да сүйлөшкөм. Алар айтып атышат, эгерде мындай фактылар болсо, биз түздөн түз жардам бергенге даярбыз деп. Ошондуктан биз бул тараптан дагы иш жүргүзүп атабыз. Бул эки аймакта канча кыргызстандык бар? Iya. Эки аймакта канча кыргызстандык бар? Каякта? Ушул эки аймакта канча кыргызстандык бар? Жөн, аларды мисал үчүн эң көбү бул Израилде. Анткени бизде аякта көптөрү жанагы ошакка жашап туруп атышат да. А Газанын тегерегинде канча бар, биз аны точно биле албайбыз. Анткени аякта биринчиден биздин элчилик жок. Экинчиден болсо, баягы согуш жүрүп аткандыктан элдин көбү биринчиден 2 жолу аякта эме болбоду, жанагы жашыл коридор ачылып. Көптөрү Египетке чыгып кетишти. Көптөрү болсо баягы түндүк жагына чыгып кетишти Палестинанын. Ошондуктан биз анда толук маалымат алган жокпуз. Бирок биз жанагы МЧС аркылуу Россиялык жана Казакстандык, башка араб мамлекеттер, жакында биздин элчи Иорданияга барып, Кувейттеги элчи, аяктан дагы биз сүйлөштүк. Эгерде ошондой фактылар болсо, Иордания аркылуу чыгарып кеткенге, жардам бергенге алар дагы макул да. Ошону иш жүрүп атат. Бирок мындай именно Газада баланча киши жашайт деген информация бизде андай толук жок. Представьте, пожалуйста. Где встретились с министрами иностранных дел Центральной Азии и Европы. И по итогу этого вашей встречи, получается, ряд зарубежных СМИ написал, что страны Центральной Азии выразили поддержку в антироссийских санкциях. Можете как-то это прокомментировать? Еще раз, пожалуйста. Сформулируйте правильно. По итогам встречи с министрами ряд зарубежных СМИ написал, что страны Центральной Азии выразили свою готовность поддержки антироссийских санкций. Ну, знаете, здесь вопрос не в том, что выразили готовность, да? Есть же различные договоренности. Например, мы также сотрудничаем и с Россией, также и сотрудничаем с Украиной, также сотрудничаем с Европейским Союзом. И сейчас наши партнеры Европейского Союза, они рекомендуют, чтобы мы не нарушали санкции, поскольку некоторые товарные номенклатуры, она помогает российской стороне по военной части. Но мы говорим, что да, мы готовы соблюсти эти санкции, но мы не всегда можем их отследить. Но страны Центральной Азии, они все выразили готовность, что, во-первых, мы выступаем за мирное регулирование украинского конфликта. Да? И мы никак не можем участвовать, поддерживать или российскую сторону, или украинскую сторону. И в этом плане, конечно, мы можем, как бы сказать, не оказывать содействие, да, в открытую или там закрытую поддержку. В этом плане мы всегда говорим, и не только Кыргызстан, и страны центральные, что они будут соблюдать, по возможности соблюдать европейские санкции. Но торговля есть торговля, она работает, и мы, наш основной партнер Россия, и мы в этом направлении очень активно работаем по развитию двусторонней торговли. Кайсы жерде каттоодо турса, ошондон башка аймакка чыкканга болбой тургандай болгон мыйзам күчүнө кирет деген маалымат. Ички иштер министрлиги бул боюнча жумуш алып барат деген айтылды. Бул биринчи суроо. Экинчиси, мисалы үчүн Казакстан бир мамлекеттер менен виза режимин алар казакстандыктарга уруксат берип атат. Биз көп мамлекеттерге өзүбүзгө киргенге виза режимин жөнөкөйлөтүп атабыз, бирок алардын бизге ошондой болгон кадамын көрбөй турабыз. Биринчиден жанагы сиз айтып аткан закон жөнүндө бизде кабарыбыз жок. Анткени
Россиядагы демократиялык мамлекетте аякта деле адамдын укуктары сакталат да. Ал эгерде ошол биздин гражданин барып иштеп жашай турган жер болсо, ошол жерден жашап иштеп регистрация алыш керек. Эгерде ишин которуп башка жака жашайм десе, аны дагы баягы уведомление берип правоохранительный органдарга айтыш керек. Анан сен бир эле Москва, то есть Екатеринбургка келдиң, бияктан башка жака чыга албайсың деген андай закондорду биз уккан жокпуз. Эгер андай болсо, биз, конечно, бул тараптан сүйлөшөбүз. Бирок ар бир гражданин ошо иштеген жеринде жашаш керек да. Он же не может жить, работать в Санкт-Петербурге, жить в Москве. Он должен жить там, где работает. Ошондуктан алардын да бир жанагы биринчиден ар бир гражданин баргандан кийин Россиянын тегерегинде обязательно регистрация болуш керек. Адресин билиш керек. Каякта жашайт, каякта иштейт. Бул обязательный условие. Муну биз жеңилдетип бердик, айтып атпаймынбы? Жумушка орношкондон кийин, жашоо ордун тапкандан кийин электрондун виде ошо жашаган райондагы МВДга, отделга информация берип коет. Бүттү, алар менен байланышта болот. Андай эч кандай мындай ушемление, мындай башкача информация биз алган жокпуз. Экинчиден болсо, сиз айтып аткан визовый режим. Визовый режим деген бул эки тараптуу болот да. Эки тарапта. Мисалы үчүн азыр көп сөз болот го, Кытай менен Казакстан сүйлөшүп бири-бирине взаимный 30 күндүк виза ачып берди деп. Биздин граждандар да сурандырат, биздин граждандар мисалы үчүн Кытайга барыш үчүн көп аракет кылып виза алыш аябай оор да. Анткени алар жанагы ковид убагында чет элдиктер аз кирсин деп условияны аябай катуу коюшкан. Азыр ковид кетти, эми азыр биз Кытай тарап менен консультация жүргүзүп, ошо визовый режимди жеңилдеткенге аракет кылып атабыз. Бирок биз бир тараптуу эч кимге виза ачпайбыз. Бизде электронный деген виза бар, да? Электронный виза бул жанагы бул эмнеге жасалган? Бул жанагы адамдардын коррупцияга катышпаш үчүн жасалган. Анткени чет элдик жаран электронный визага баягы заявкасын берет. Бизден уруксат алат, электронный түрдө акча төлөйт, бүттү келип кирип кете берет. Бул бир условие. А экинчиден болсо, биз барына эшик ачып коюп, аны биз эч жака кете албайбыз деген ал туура эмес. Биз өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды дайыма сактайбыз. Биз эки тараптуу сүйлөшүп, орусча айтканда, на взаимно выгодной основе. Эки тараптуу баягы пайдалуу болуш керек да, ошондо иш жүргүзүп атабыз. Хочется остановиться по поводу председательства Кыргызстана в СНГ. Насколько, на ваш взгляд, оно было успешным, во-первых, и, во-вторых, какие наши инициативы были поддержаны? Мы делали ведь акцент на климатическую повестку, было ли это поддержано? Да. Спасибо. Ну, в рамках председательства СНГ, во-первых, мы в этом году, в рамках нашего председательства, мы в Сочи в июне текущего года, в мае мы подписали соглашение о торговом режиме. Это соглашение мы ввели более 12 лет. И в конце концов это соглашение мы подписали. Сейчас это соглашение играет интересам всех стран, членов СНГ для взаимной торговли. Это очень важный аспект в рамках председательствования. Второй, мы также вели работу по транзитным перевозкам, да, где очень важно. Мы сейчас работаем в рамках СНГ по увеличению коридоров не только по линии Казахстан-Россия, а по линии, например, Кыргызстан, Узбекистан, Туркменистан, далее Азербайджан. Это коридор также, логистическое направление работает, мы об этом тоже говорили, и многие страны СНГ очень активно поддержали, что есть альтернативный коридор для развития торговли. И третий, конечно, климатический. Сейчас все понимают, что прошлый год, именно нашего председательствования, год был сложный в том плане, что очень много нехватка воды, да, в нашем регионе. Хотя и есть тают ледники, очень много сели, очень много наводнений, но тем не менее ирригационный период не хватает воды. Поэтому мы также в этом направлении, наш президент поднимал и в рамках СНГ, и в других международных платформах о возможности сохранения и рационального использования водных ресурсов. Это очень важно, поскольку мы находимся в истоках воды, это Кыргызстан, Таджикистан, и мы заинтересованы сохранить и регулировать воду, и чтобы потом ирригационный период не было проблем у наших соседей.
Да? Потому что здесь мы, находясь, где формируется источник воды, мы несем какую-то часть ответственности, и мы всегда говорим, давайте тогда мы перейдем на более рациональные виды использования воды. Во-первых, это лесопосадки, где мы будем больше очищать климат и возможность сохранения ледников. Во-вторых, мы будем сейчас регулировать все наши водосооружения, где мы будем использовать более технологичные эти аппараты, где мы будем соблюдать вода, насколько она идет правильно, неправильно или истекает в срок. Да? Поэтому мы в этом части будем вести очень тщательную работу нашими соседями. И, конечно, для нас важно, все страны СНГ понимают, что водный вопрос, она как бы вызов будущего. Поэтому в этом направлении все страны СНГ в рамках нашего председательства поддерживают, особенно наши соседи, где мы должны совместно работать по сохранению и рациональному использованию водных ресурсов. Спасибо. Один раз. Я бы хотела задать вопрос такой. Россия поставила Таджикистану 2 дивизиона С-30, и наш МИД, получается, отреагировал на этот шаг или нет? Как? Наш МИД отреагировал на этот шаг или нет? Была ли реакция от нас? Нет, потому что такие же техники представляет нам Россия. И это идет в рамках договоренности, в рамках сохранения пространства СНГ, да, чтобы не было, как бы единое было пространство защиты наших рубежей. Это идет в рамках ОДКБ, есть договоренность. И в том числе и сейчас такие же оружия, то есть это военное оборудование получаем и мы, и таджики ничего не говорят. И если таджики получили, мы тоже ничего не говорили, поскольку это отвечает общим интересам нашей региональной безопасности. Кроме того, мы сейчас также в рамках ОДКБ говорим об укреплении афгано-таджикской границы, где мы также поддерживаем это решение, где будет укрепляться афгано-таджикская граница. В целом, в интересах региона мы не всегда бываем против. Мы понимаем, что это есть частные вопросы, а есть общие вопросы, которые мы должны поддерживать для сохранения мира и стабильности. Вечерний Бишкек. Здравствуйте, Слава Латвия. Подскажите, пожалуйста, вот когда вы говорили о горной повестке, да, то есть прозвучало вот в одном из обсуждений, что в ПРО существует на сегодня, да, существует клуб друзей горных стран, да? Да. То есть я так понимаю, что у нас есть какая-то задача для того, чтобы, если мы это организуем, если мы инициируем, мы же хотим привлечь какие-то средства, наверное, да? Да, однозначно. Зеленые фонды и так далее, все это предназначено для того, чтобы у Кыргызстана какой-то ресурс появился, чтобы изменить эту ситуацию, Правильно. о которой мы говорим, климатической, да? Вот задача какая стоит вообще, скажем, дипломатическая, политическая? Там будет организована какая-то официальная площадка, или это будет, не знаю как, но если это клуб, это же не официально, насколько я понимаю, да? Вот, что в этом отношении делается, и как привлекаются вот эти зеленые деньги, вот, как вы помогаете привлекать зеленые деньги в эти экологические ресурсы наши? Спасибо. Ну, в принципе, вопрос очень правильный, поскольку это горная тематика, мы подняли очень на высокий уровень в это Организация Объединенных Наций, где было принято, да, резолюция горной тематики. А в прошлом году, в конце, мы приняли 5-летний план акцию для... Во-первых, что это предусматривает? Во-первых, мы все страны, около 25 стран наших партнеров, это Андорра, это Непал, это Бутан, да, это Китай, это Индия, Пакистан, это страны наши, которые имеют горные регионы, и не все имеют полное финансирование, да, для решения социальных вопросов проживающих граждан в горных регионах. Поэтому здесь, во-первых, это много, во-первых, проблем этих регионов – это доступность питьевой воды, доступность интернета, доступность света. Это, например, у нас в многих регионах есть свет, а есть регионы, страны, да, Бутан, например, Непал, не всегда есть эти доступные вещи.
Поэтому мы в рамках не только для Кыргызстана, а всех горных стран мы создали свой клуб. Это горные страны, где мы общую тематику обсуждаем. И в рамках ООН мы даем заявки для получения соответствующих средств для, например, строительства в каком-то регионе Кыргызстана, там автодороги, да, например, или проведение высокоскоростного интернета, там строительство какого-то школ, там, да, где горные регионы, подведение чистой воды. Вот это все планы предусматривается. И, конечно, не всегда, если мы сказали, сегодня сказали, завтра дали денег, такого нет. Во-первых, мы должны аккредитоваться в зеленых фондах. Есть зеленые фонды, которые работают, имеют очень миллиардные суммы, да, которые финансируют. Но для получения этих денег, во-первых, мы должны несколько крупные организации, в том числе наше Министерство экологии, и несколько банков должны аккредитоваться в зеленых фондах. Кроме этого, мы должны подготовить тщательное технико-экономическое обоснование, для чего требуются эти деньги. И каких этих проектов мы будем реализовывать. Вот эти работы проводит Министерство иностранных дел со всеми нашими отраслевыми министерствами. После проведения этих аккредитационных работ, конечно, наше министерство ведомства готовит национальное ТО от имени нашего правительства, мы обращаемся, и после одобрения эти деньги поступят для реализации их проектов. Поэтому мы находимся только в начале пути. Мы в прошлом году это приняли план-акцию. Сейчас мы приняли указом президента национальную программу развития горных регионов, как пример, да? И под эту программу мы будем готовить ТО-проекты, и эти проекты мы будем защищать в зеленых фондах. После этого, конечно, если они одобрят, мы будем работать над этим. И самое главное, что голос горных стран, она находится во внимании наших международных организаций, и они все время обращают внимание на наши инициативы, они поддерживают. Это очень хорошо, поскольку есть не только горы, есть степи, да, есть эти арабские страны, да, это страдает от засухи, да. Эти разных проблем по всему миру, например, сохранение этих чистой воды в океанах, тоже, оказывается, очень много разных инициатив есть по всему миру. Но мы вывели горную инициативу на первый план в Организации Объединенных Наций. Это очень важно, поскольку эти наши партнеры, мы будем всегда поднимать этот вопрос, обратить внимание международного сообщества. То же самое, например, вот идет Минкуш, очистка этих урановых, да, отходов. Это тоже идет по линии горных инициатив, где наши российские партнеры отозвались и готовы помочь в этом направлении. Вот такие инициативы будут работать, и это вопрос не одного дня, мы будем его продвигать повсеместно и постоянно, целенаправленно. Первый ряд, коллега. Юлия Костенко, агентство «Интерфакс». Скажите, пожалуйста, по соглашению с Евросоюзом какая работа проводится и когда нам ожидать подписания в будущем году? Ну, сейчас, поскольку Евросоюз очень много сложностей, поскольку там 27 стран, да, и очень много разных процедур. Сейчас, в принципе, мы целое соглашение мы уже согласовали в целом, но это идет сейчас перевод этих соглашений на 27 стран, языки стран, потом они должны получить одобрение от каждого из 27 стран. Ну, сейчас даже в самом Европейском Союзе возник вопрос. Раньше, оказывается, это соглашение подписывал президент Европейского Союза, да, в одном лице. А сейчас они предлагают, поскольку у них процедурно произошла трансформация в самом Европейском Союзе, сейчас они предлагают подписать смешанного порядка Европейский Союз и страны-участники. Поэтому мы сейчас обсуждаем. Бюрократия очень большая, сложная, но мы не унываем, проводим работу. Ну, может быть, в ближайшее время мы достигнем успеха. На будущий год есть, да? А? На будущий год есть вероятность? Ну, надеемся, да, надеемся. Слово Кыргызстан. Господин министр, вы упомянули о помощи этническим кыргызам, проживающим на территории Афганистана. Скажите, пожалуйста, как будет развиваться, ну, не знаю, отношения вот с Талибаном, ведь все равно как-то придет
строить это все. Да. Ну, вы знаете, здесь Афганистан – это страна, которая более 40 лет вел войну. И хотим, не хотим, сейчас там есть фактическая власть. Это в лице Талибан. Да? Мы с ним, у нас нет официальных контактов, но мы неофициально с ними поддерживаем контакт через наше посольство в Кабуле. И с ними проводим консультации. И они понимают, что этнические кыргызы на Памире находятся в очень тяжелых условиях. Поэтому мы, когда обратились, что нам надо помочь нашим этническим гражданам, они вообще сказали, пожалуйста, можете помогать, особых проблем нет. И мы 2 раза в этом году оказали, первый раз продуктами, второй раз лекарственным обеспечением. Поэтому здесь особых проблем имеется, согласование с властями Афганистана не стоит. Вопрос в том, что все понимают, что хотим или не хотим, это наши сородичи, этнические кыргызы, и мы будем помогать, какой бы там власти ни было. Да? Поэтому мы сейчас поддерживаем неофициальный контакт с талибами. А посольство Афганистана у нас есть? Наше посольство там находится, афганское здесь посольство есть, но здесь находится один дипломат, офицер связи называется. Да? Он здесь с нами встречается, какие-то свои предложения дают, мы через него передаем. Но наш временный поверенный находится в Кабуле, и он тоже нашу работу там ведет соответствующую. перспективасы келечеги кандай болот? Албетте иш-чаралар өткөрүлүп жатат, жолугушуулар болуп жатат, карым-катнаштар, элдердин карым-катнаштары болуп жатат, бирок официалдуу байланыш боюнча, кызматташтык боюнча айтсаңыз. Бул эми эң чоң эл аралык уюм да, ОТГ, Түрк мамлекеттеринин уюму. Түрк мамлекеттеринин уюму бул былтыр булардын саммити Самаркандта өткөн. Анан быйыл болсо саммит жакында Астанада өттү. Азыр төрагалыкты Ташкенттен Астанага өттү. Анан быйыл ошо Астанада саммиттин убагында түрк убактысы, түрк тайм деген лозунг менен өттү. Мында Казакстан тарап төрагалыкты быйыл 24-жылдын ичинде 23-жыл 20 ноябрдан баштап 24-жылдын ноябрына чейин алар өзлөрүнүн төрагалыгын кылат. Алар ошо түрк тайм деген, түрк убактысы деген өзлөрүнүн концепциясында эмне иштер болот, кандай иштер болот, ошо жөнүндө өзлөрүнүн концепциясын айтып тааныштырышты да. Ошондуктан бул түрк уюму биз үчүн дагы приоритеттүү, анткени азыр түрк биздин башкы катчылыкта биздин жаран Омуралиев Кубан жетекчилик кылат. Көчөлү аны менен жолугуп, биз жолугуш өткөрдүк расмий түрдө. 1 жылдын ичинде 50ден ашык ар түрлүү мындай иш-чаралар өткөн да. Анда бул экономикалык жактан кезигишүүлөр, маданий жактан, бу жакта жеке түрк эмес, аякта түрк сою бар, аякта жанагы түрк наследие деген культурный биздин фондубуз бар. Ошолордун баары биригип чогуу иштерди жүргүзүп атышат. Ошондуктан быйыл 24-жылды казакстандыктар төрагалык кылат. 24-жылдын аягында төрагалык Кыргызстанга өтөт. 25-жылда төрагалыкты биз өткөрөбүз. Ошондуктан биз бул уюмга көңүл бурабыз, бул уюм аркылуу иштейбиз. Мында көбүнчөсүн азыр эки чоң иш-чара болуш керек. Мында биринчиден бул жанагы былтыр Самаркандта саммиттин убагында ошо түрк уюмунун атайын экономика финансылык фондун түзүү боюнча. Бул дагы ошо кол коюлган инвестициялык фонд боюнча. Ал азыр ошо фондду биз иштетишибиз керек. Ошо фонддун иш-чарасын карап атабыз. Бул эгер да бул фонд иштесе, биз ойлоп атабыз, что түрк мамлекеттеринде дагы экономикалык жактан бир топ иштер жүрөт болуш керек деп. Бирок ал иш жаңы-жаңыдан башталып атат, иш жүрүп атат. Бул түрк уюму биз үчүн дагы приоритеттүү. Ошондуктан биз 24-жыл даярданып, 25-жылы өзүбүздүн төрагалыгыбызды
25 жылы биз төрагалық кылабыз. Ошону алдыда турган иштер. Азаттык. Менде дагы эки суроо бар эле. Министр мырза, Орусиядагы мигранттардын анан буга чейин жана элчиликтин иши боюнча дагы бир топ нааразылыктар айтылды эле. Анын иш кызматы ордундагы карап чыгуу маселеси көтөрүлгөн жогорку кеңеште. Бул боюнча министрликте бир маселе коюлдубу, коюлган жокпу? Экинчи суроо, бул Кыргызстан менен АКШ ортосунда кызматташтык жөнүндө сүйлөшүүлөр болуп атат деп айткансыз. Буга чейин азыр кандай деңгээлде? Биринчиден, Россиядагы элчилик боюнча азыр өзлөрүнүн иштерин, милдеттерин аткарып атышат. Эми аякта өзүңөр билесиңер, граждандар көп да. Аркы берки болот, бир түшүнбөстүк болот, ошондой сөздөр болгон. Жогорку кеңештен дагы депутаттар көтөрүшкөн. Бул боюнча биз өзүбүздүн Тышкы иштер министрлигинин ичинде атайын бул суроону караганбыз. Өзүбүздүн баягы рекомендациябызды биздин элчиге бергенбиз. Азыр ал элчи деле түшүндү болуш керек. Азыр андай эч кандай мындай баягы биздин жарандардан ал аркылуу кайрылган жок. Бирок ал элчиликте негизинен иш көп аябай. Биринчиден, кыргыз-орус отношениясында бардык толук байланыш бар да. Аябай көп иш. Андан тышкары биздин жанагы диаспоралар аябай көп, мигранттар көп. Ошо ар бир мигранттын ишин дагы караганга аракет кылыш керек. Эми биз өзүбүздүн баягы рекомендациябызды берип аларга жардам берип атабыз. Анан ошо былтыр чоң мындай жалоп болгондон кийин биз ошол жака атайын дагы бир 6-7 юрист бергенбиз кошумча. Дагы секретарь, баягы жардамчы секретарь референттен дагы 6 киши бергенбиз. Ошондуктан азыр ал тарапта жана мигранттар менен иштеген жагын бир топ бекемдегенбиз. Анан көп мындай көп жалоптор түшкөн жок. Ошондуктан биз ойлоп атабыз, бул ишти элчилик өзүнүн милдетин аткарып атат. Экинчи сурооңуз, америкалык тарап менен келишим түзүү боюнча бул дагы иш жүрүп атат. Мен былтыр Астанада жолукканда Блинкен мырза менен жолугуп сүйлөшкөм. Быйыл Америка, Нью-Йоркко барганда биздин президент дагы жанагы Борбордук Азия, Америка форматында сүйлөшүүдө дагы бул жөнүндө сөз болгон. Азыр эки тарап активдүү түрдө иштеп атабыз. Эгерде бул келишим боюнча баягы бир-эки вопростор бар, аларды эгерде тактап бири-бирибизге чечсек, анда бул келишим дагы алда жылышы мүмкүн. Бирок азыр сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Жээнбек Малаханович, ошондо бизде 27-жылы Кыргызстанда бул боюнча шайлоо турган болду. Азыр биз ошону сүйлөшүп атабыз. Горный экинчи горный саммит өткөрөбүз. Ал 27-жылы аракет кылып атабыз. Эми ал дагы көп фактордон болот да. Бирок биз азыр ошону өзүбүзгө баягы тема коюп, өзүбүзгө баягы тапшырма коюп, буну алдыга жылдырып иштеп атабыз. Бул оонда түшүнүк бар, ордо колдоо бар. Эми ошо мамлекеттерде биринчиден тематикасын, экинчиден болсо күн тартибин такташыбыз керек. Анан ошо келе турган коноктордун жыйынтыгын карап, эсептеп чыгып, кимди чакырабыз, кимди чакырбайбыз, анан кандай организациялар келет. Бул боло турган иш. Бирок бул ишти биз азырдан баштап иштеп атабыз. Можно уточняющий вопрос? Вы говорили по осужденным, которые отбывают срок в России, в частности, и по их переводу. Вот вы сказали, что 100 человек уже перевели в Кыргызстан. А сколько всего человек отбывает наказание за рубежом, если есть такая статистика? И еще вы не сказали про черный список наших граждан по вот этой работе, которая наших граждан более 1117 человек находятся на территории осужденных на территории России. Это только в России? Только в России, да. Но это основной масса людей находится в России, потом есть ряд в Казахстане, небольшая группа, есть в Турции, в Китае несколько человек, но немного, но основная масса в России. Сейчас мы ведем соответствующую работу, мы провели встречи с многими нашими осужденными, им объяснили права и обязанности, и мы им предлагали, чтобы они написали заявление о переводе
прохождения оставшиеся сроки в Кыргызстане. Но многие отказываются, поскольку они считают, что там более, я не скажу лучше, но они считают, что там они должны пройти там сроки свои. И многие не хотят возвращаться, поэтому они пишут отказные заявления. Но в целом работа ведется очень активно. Мы сейчас Генеральной прокуратурой несколько раз проводили рабочую встречу и с российской стороной. Эта работа мы будем вести не только в этом году, и в дальнейшем, да, потому что есть и запросы родственников, но не все хотят вернуться, это вопрос. Но что касается дальних зарубежья, да, там таких особых проблем нет. Есть ряд граждан наших, которые попали за наркотики в Китае. Ну, там, знаете, условия очень жесткие, и их выдача это однозначно не получится, поскольку они должны пройти все сроки там. Это перевозка наркотиков, это очень самый большой срок они дают, да. Поэтому здесь работа в целом тоже ведется, мониторинг есть, но самое главное, у них условия соответствуют и нет нарушения их прав. Вот это очень важно, это направление мы тоже отслеживаем. По черному списку? По черному списку мы как раз, когда были в прошлом году и в этом году в мае поднимали этот вопрос, и знаете, в прошлом году мы более 42 тысяч граждан вывели из списка, и мы в этом году наш МИД и МВД постоянно в контакте, и пока мы тоже ведем работу, но за последние годы сильных таких жалоб не было, да, чтобы мы попали и не можем вернуться или не можем, таких вопросов сейчас стало меньше. Вот сейчас сколько в списке находится граждан наших? За прошлый год было 47 тысяч, но из них 42 тысячи мы вывели из списка. Да, и сейчас вот сильно так не будируется этот вопрос и отпало. Но если есть такие вопросы, конечно, мы будем вести. Наше МВД постоянно на связи с МВД России. Мы постоянно, наша консульская служба на связи с российской стороной. Поэтому таких особых таких жалоб не было. Но работу будем вести. Еще последний вопрос. Что касается предварительной работы, да, то есть очень много говорили о том, что какие-то правовые центры здесь на территории Кыргызстана должны быть для тех людей, которые трудящихся, да, которые едут в Россию. Что-то подвижки какие-то есть, и вот про выход к морю через Иран. То есть все время говорили вот про это, и как-то вот я сегодня не слышала. Ну, во-первых, это по миграции мы работаем теми гражданами, которые попали в неудобную ситуацию, да, кто там, у них нарушены права, или попал в тюрьму, или там их там не пускают, эти вопросы мы оперативно решаем на уровне Министерства иностранных дел. Что касается по профилактике работы, подготовка наших мигрантов на выезд за рубеж, конечно, этим занимается Министерство труда, есть департамент миграции, они должны вести. Мы эту работу также рекомендовали по линии правительства, и мы постоянно говорим Министерству соцтруда, они эту работу по линии, у них в Москве есть, открылось специальное представительство, представительство миграции Минсоцтруда, и они эту работу проводят. Здесь, конечно, мы работаем органами местными органами власти, где они должны провести соответствующую разъяснительную работу среди наших граждан. Если куда они едут, объяснить их права, обязанности, и, во-вторых, зачем они едут. И, в-третьих, они должны знать законы и обычаи той страны, куда они собираются. Да? Сейчас вот эту работу ведет наше Министерство труда и социальной защиты. Что касается выхода на Иран, конечно, это направление мы в прошлом году очень активно вели работу. Наша экспертная группа, 2 раза рабочая группа выезжала в Иран. Мы смотрели, и иранская сторона уже показала нам территорию в порт Бендер-Аббас. Кроме этого, у нас была рабочая группа в порт Абу-Даби тоже, да. Эта работа продолжается. Мы в этом году провели межправительственную комиссию, кыргызско-иранскую комиссию Министерства экономики. Эти вопросы еще раз обсудили. Сейчас нужен вопрос в том, или мы должны на уровне правительства этот вопрос брать на себя и строить там терминал, или мы должны туда привлечь частный сектор. Этот вопрос сейчас обсуждается на уровне правительства.
где мы будем привлекать, наверное, скорее всего, будет ГЧП. Часть будет правительство, часть будет вести частный сектор. Потому что они тоже, частный сектор, заинтересованы в экспорте своей продукции, например, Персидский залив. Да, это мясо, это мед, это сухофрукты, это очень много воды, там, да, питьевой воды. Эти вопросы мы должны решать через ГЧП. Поэтому здесь это направление мы не упускаем, это направление ведется работа. И на последнее заседание Кыргызско-Иранской межправительственной комиссии этот вопрос также обсуждался. Огромное спасибо, уважаемые коллеги. Несколько слов о праздновании 95-летия Чангыза Айтматова. Да. Мы сейчас в этом году есть два мероприятия, к которым мы готовимся. Это наши все посольства, наши дипломатические представительства, все в этом году провели мероприятие к 95-летию, посвященное юбилею Чингизтуракуловича Айтматова. Это в Казахстане, это в Азербайджане, это в России, это в Соединенных Штатах, в Китае, в Турции. Да, везде мы провели эти мероприятия. Есть ряд мероприятий, еще будет продолжаться в начале следующего года, но мы все задания, которые было поставлены перед Министерством иностранных дел и загранучреждений, мы все это выполнили и получили очень хороший отклик. Очень много интересов зарубежных стран, творчество Айтматова и как мы будем дальше развивать это направление. Кроме того, в Азербайджане открыт бюст. Мы договорились, они поставили очень хороший бюст Айтматову. Его открытие состоится в будущем году во время какого-то хорошего мероприятия. И много было посвящено, например, в Анталии мы открыли музей Айтматова, да, библиотеку Айтматова в Анталии. Вот таких очень много мероприятий, которые проводятся в рамках. И второй, на следующем году, в марте, мы готовимся к проведению 80-летию образования Министерства иностранных дел Кыргызстана. Да? Это 44 год, была создана первый МИД, комиссариат Народный комиссариат иностранных дел Кыргызстана. И с этого момента, если мы считать, тогда следующий год, в 2024 году, мы отметим 80-летие Министерства иностранных дел. Это мероприятие тоже очень важно для нас. Мы это готовим, будем проводить на высоком уровне. И все наши дипломатические представительства будут работать под этим лозунгом. 80-летие кыргызского МИДа. Спасибо за внимание. Спасибо, уважаемые коллеги.